Добрий день. Хто ну, там давай, Держ. спальне, заходьте. Взагалі люди, які створюють інтернет-видання, ті, які пишуть програми, це якісь унікальні люди, це якась особлива категорія людей, яка е, живе в якомусь такому своєму особливому світі, щось там створює. І часто так буває, що те, що ти хочеш, вони не завжди тобі можуть зробити. Ну, факт того, що ми якийсь час е, боролися за те, щоб... Зробити дизайн Вікторія Величко, де вона його сидить. Вона практично намалювала для них те, що ми хотіли б бачити. Вони ніби втілили те, що ми хотіли бачити. Ну до слово так. А ми зарапляємо, заробили, купили ручечки Трошки продає. Ми трошки вам подаруємо. Нас ми, ми, ми ну ти приїжаєш на переславу така кружка так, що... це тут, у вас можна передати. У нас читають люди, то... Ну, у нас, я би назвала, мабуть, 5 і сказати, що вони... У 000, ну, а 4 тисячі це хороше постачання? Да. Да. Так. А нам, ну, по сути, я уважаю, что нам теперь рик, потому что мы, почали уже вот, так интенсивно, что из минулого лета... Раньше мы закидаем газету, и тоді выходит, что внутри мои комментарии авторские и цикла. А если в тебя это было, если по ты подкрепил, что не, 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 не осталось. Осталось. Ну, вот мы отметили, что у нас больше рынок конкуренции среди коллег. Ну, скажем, в Одессе у нас 28 телеканалов, не считая ОГТРК. Соответственно, мы деремся, ну, условно деремся, да, за своего зрителя. Uh, у нас проблема с рекламой, но мы честно признаем, что у нас дотационные каналы все, и единственное, чем мы можем взять, это качество материала. Uh, у нас с вами разные подходы, ну в смысле территориально разные mm -hmm. подходы к темам. То есть понятно, что все любят журналистские расследования, но если у вас здесь это не главное, у вас все-таки более позитивная информация, которая волнует читателей да, и зрителей, она региональная и она все-таки более патриотична, то наши зрители ну, вот в угоду, может быть, это плохо, любят расследования, какие-нибудь там громкие коррупционные скандалы. Есть какие-то вещи, которые у нас, опять же, более циничны, то есть у нас все идет через призму собственника издания. Вот у вас эта тема ну, достаточно обходится, хотя не является тайной, да? Дело не вообще. Значит, у нас ну, как редакционная политика строится не в плане там, журналистских стандартов, этики и чего-то еще, да? А то, что хочет собственник. И это чаще всего какие-то политические игры, и поэтому отношение к этим изданиям вот идет через собственника. Ну, первое, что я заметила, Луцк очень спокойный город, в отличие от Одессы, потому что у нас в 7 утра у меня уже ребята там же где-то что-то уже происходит, давайте быстренько бегать и работать. Ну у нас все равно все, это профдеформация деформация связана с работой. Тут все очень спокойно, все расслабленные, мало людей. Вечером, ну там немножко молодежи. Вот принципиально отличается, потому что одесса она очень, очень, особенно летом, особенно летом да, она очень активная, очень много движений. Даже несмотря на то, что у нас провальный сезон, все равно чуть-чуть есть народы. Да.